В 2021 году лицей номер 21 города Уфы 100 лет. Огромные традиции и место в сотне лучших учебных заведений России. Все так. Это про 21-й лицей. Но с годами здание 21-го лицея превратилось в аварийное. Находиться в нем стало опасно. Учеников и учителей перевели в соседние школы – 41-ю и 126-ю. А вот судьба 21-го лицея была непонятна. Глава Башкортостана Ради Хабиров в рабочей поездке по Уфе. И один из объектов в его графике – это школа. То есть в 2021 году будет 100 лет все равно, да? Да. Ну, конечно, уникальный объект. А здание В центре года. Да. Здравствуйте. Это Султан Рузилович, это наш директор, уже работает 2 года у нас. Ага. Самый сложный период. Сколько здесь учащихся у вас? 732 ребенка на сегодняшний день, 31 класс комплект. По проектной мощности у нас 500 данного здания. Учатся 732, превышение на 232 человека. Набор идет как близлежащих? Вот, да, по близлежащих районам, да, ага. да, по территории. Традиции есть какие-то, да? Традиций у нас очень много. У нас с Ясной Поляной очень тесные связи. Потом НПК наши лично проводятся. А вот здесь вот польские Польская классы школа у вас, есть, да. Да, у нас как раз работает вечерная. У нас располагается вот польская школа, вечерняя школа и воскресная школа польская. Набираются, во-первых, в субботу-воскресенье приходят все поляки, здесь обучаются родному языку. В будние дни польская школа проводит различные внеурочные деятельности с детьми. То есть это всякие костюмы они шьют, танцы изучают, песни изучают, в общем, польскую культуру. Считаем, что это очень полезно, знать не только свою родную культуру, но и... А с Польшей дружба есть какая-то? С Польской есть дружба. Наши дети выезжали совместно до там нормально начала пандемии. Очень хорошо встречают. Они к нам в гости приезжали. Сейчас, вот это спортзал, да, наверное? Нет, это спортзал у нас дальше. Здесь вот столовая выше. Здесь вот у нас начинается веселье. Кровля протекает, промерзает хорошо. И спортзал он закрыт. Да, 2 года у нас. Трещин очень много. Да? Сейчас, да, как раз будем возвращаться, увидим. В общем, идет обрушение кирпичей, идет разбывание всей стены. Спортзал признан аварийным у нас полностью. Вы уже не занимаетесь вот, там? Не занимаемся. Сегодня мы только убрали ленты, чтобы пройтись показать. Здесь стоят ленты у нас. Сюда допуска нет ни как детей, так и любого другого взрослого населения. Это очень опасное здание. Стараемся и там в фойе не задействовать, чтобы, не дай бог, в случае обрушения, чтобы ничего этого не было. Поэтому в прошлом году, как только получили итоговое экспертное заключение, техническое заключение, вот уже начали готовиться к переезду. Вот. Это вот наиболее такая яростная часть, вот если посмотреть колонну. Вот это свежее, наверное, делали, это да? Эта стена у нас падала, ее поднимали заново лет 8 назад. Это во-первых, то, что кровля текла постоянно, размыла, да, и так далее. И потом, а вот здесь вот спортивную часть нельзя сделать, какой-то там, мини-площадку для футбола? Мы не здесь будем делать. Для футбола, к сожалению, у нас не получается по новому проекту. Сейчас мы зайдем как раз новый проект, посмотрим. Он у нас будет в виде буквы вот «Ш». территорию же надо тоже как-то задействовать. Нет, спортивное ядро невозможно почему здесь? Спортивное ядро, или... сейчас я покажу на проекте. По нормативам никак. Здесь по нормативам на этой территории на вот, 230 мест только можно посадить школу. Максимально вот на этой территории. Вот, то есть, и без спортплощадок, без ничего. А мы сделали там, посмотрели на чуть-чуть, да, 530 доп. Образования. Да, доп. Образования, 3-4 этаж. И будут заниматься 530 детей. Да. Вот здесь вот. То есть проектная мощность какая есть, мы к этому и возвращаемся. И здесь это макроально, это и достаточно. А спортзал уже все, то есть уже... Спортзал все, вот туда допуска нет, у нас опечатаны. Туда а где занимаетесь физкультурой? Куда ходите? Физкультурой во дворе занимаемся. В зимнее время мы делаем как раз там площадку под лыжи. Лыжами занимаемся, потом всякие беговые, силовые. Заключен договор был 126-й школы, то есть на спортзал, какие-то соревнования, какие-то ходили, 126-ю школу проводили. Родители учителей мы уже 2 года готовили к этому всему, поэтому на сегодняшний день на самом деле спокойно, они радостные. Стресс ждет все равно, стресс ждет, двойной стресс сейчас с пандемией, потом с этим переездом, дети уже привыкшие. Дети более стрессоустойчивые, чем взрослые. Они к этому относятся более спокойно. Дети пошли 41-ю пойдут и 126-ю? Да. 2 школы, не особо охотно согласились, наверное, да? Нет. Но если мы за год сделаем... После того, как объявили, я ожидал очень большой отток
В итоге у нас ушло на сегодняшний день всего 8 человек. Вот по факту. Я думаю, процентов 10-15 у нас будет отток. Ушло не больше 10 человек. То есть это говорит о том, что люди были готовы к этому, проинформированы, ну, морально к этому. Вот это само здание 60 какого? 66-го года. Вот типа вы тогда такие делали, да? Здравствуйте. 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 Ну давайте мне масочку. Здравствуйте. Предлагаю ознакомиться с проектом, познакомиться с нашими учителями, с родителями. Сначала познакомим вас с проектом. Здравствуйте всем. Здравствуйте. Здравствуйте. Я не заразный. Можно я один без маски буду? Точно говорю, не заразный. Меня плохо будет слышно. Это наше заключение, которое мы получили в прошлом году. Дальше вот наше здание, получается 4 этажа. Оно будет в виде буквы «Ш». С правой стороны у нас ожидается спортзал. Посередине ожидается столовая, слева там уже кабинеты. Дальше над столовой у нас идет со второго этажа актовый зал. Вот идет, получается, столовый, первый этаж, второй этаж, актовый зал. И на 4-м этаже мы имеем очень много помещений для доп. Занятий, для внеурочной деятельности. Это и робототехника, это издательский центр, это музеи наши, это 3D-комплекс. В общем, очень много кабинетов, которые будут позволять детям получать современное техническое образование. Спортивная часть у нас получается вот спортзал, будет с буквы «Ш», да. То есть один спортзал ожидается, но при этом по территории мы ожидаем здесь 3 игровые зоны. Это уже более увеличенный вариант. 3 игровые зоны. Получается, игровая зона. Здесь у нас будет зона отдыха. Здесь зона игровая для начального блока. И здесь большая зона для спортивно-массовых мероприятий. То есть это всякие гимнастические, турники. И, то есть для таких сдачи всяких нормативов. Родители, да, здесь? Нет, да. Так как-то странно встали здесь, это родители, это педагоги. Вы неправильно стали. Это стенка на стенку. Смотрите, я просто вам хотел сказать, будет реконструкция. Значит, я пришел просто посмотреть, потому что денег в бюджете на эту школу не было заложено. Вот мы сейчас договорились, я там кое-что подсокращу и начнем строить. Я вас попрошу перетерпеть 1 год. Мы за год построим? Да, за год. Значит, я к учителям обращаюсь. Ну, здесь вот у вас много очень молодых, я вижу, учителей. У нас много все-таки пожилых учителей. Поберегите себя, ладно? Потому что совершенно точно 1 сентября, когда, считайте, по всей республике у нас там 480 тысяч детей придут в школы, это несколько десятков тысяч учителей придут, мы как бы ожидаем, ну, скорее всего, когда в закрытых коллективах возможно увеличение количества больных. Поэтому за детей мы не боимся. Дети, если и болеют, вы тоже особо не переживайте. Но единственная просьба родителям, вот просто договориться с родителями о чем? Что ребенок вот чуть даже утром встал, что-то, мам, голова там ноет немножко или слабость, вот он пусть лучше дома отлежится, а вы не вздумайте там ему как это, пропуск ставить и там еще что-то. Вот ребенок, создать условия, что чуть, вот немножко недоразумения, там чуть немножко поэтому он должен дома. Потому что один придет, весь класс перезаражает. Проблема не в этом, опять же. Дети заражают учителей. И мы выкосим всех учителей. Вот это самое главное. Если родители нам в этой части помогут, то будет хорошо. Учителя сами разбираются. Я прекрасно понимаю, вот видите, даже перед вами без маски говорю. Но мы долго думали, как. А в маске 40 минут проводить урок, это очень тяжело. Ну, сами, наверное, соглашаются. Я даже думал, может, вам закупить вот эти экраны, но тоже в них вам тяжело будет говорить. Поэтому спасение какое? Маски снимаете и социальная дистанция. Вот тут ничего не поделаешь и перетерпеть. Значит, и еще мы такой, я учителей прошу понять, вот вас прошу понять, мы ввели институт медицинских инспекторов, они вас слушать не будут, они подчиняются по линии, и уж извините, вам тоже могут делать аккуратные замечания, потому что у них работа такая. И, значит, к родителям большая просьба, если ребенок хронические заболевания, там, особенности развития здоровья и так далее, вот дистанционная учеба. Очень опасно, если ребенок вот еще на сопутствующий поймает, тоже ничего хорошего не будет. Ну и знаете, да, что в этом году, это решение президента было с 1 по 4 класс, дети все кушают бесплатное питание горячее. Мы сейчас готовимся. Мне от вас тоже, знаете, я постоянно собираю информацию, я этим занимаюсь. У нас мы немножко начали, на мой взгляд, налаживать питание, поэтому мне тоже от вас объективную картину, где плохо кормят и так далее, и так далее.
Потому что сейчас, ну, считайте, огромную армию детишек будем бесплатно кормить, и, конечно, кормить надо хорошо. Первые, четвертые, все. Нет, это вот один раз питание. Я просто не знаю, как с продленкой. Это будет один раз питание, полноценное, вот горячее питание. Полугодие первое точно совершенно масочный режим, вот это все и так далее и тому подобное. Мы потихонечку налаживаем эту работу. У нас и снижение идет. Но прожить надо непростые времена. И вот еще что попрошу, и вас попрошу, вот очень важная вещь – вакцинация. Вас мы должны вакцинировать. Вот сами, понятно, это дело добровольное, все по-разному проходят. Тяжелый грипп придет, будем болеть. А если еще, вот я вам уже как медик уже стал, значит, смотрите, ковид и грипп, они друг друга не исключают, они оба есть, и человек еще двойной удар получает. Поэтому вот здесь тоже очень неприятная история может быть. Ну а так, я надеюсь, с настроением уж, ну потерпите, в соседней школе все решили, я так понял, раскидали детей или как? Давайте, конечно. Ради Фаритович, как бы от имени всех родителей, как от имени многодетной матери, просто прошу, да, то есть все-таки нас не бросать в течение вот этого реконструкции, да, времени, уделить все-таки и внимание на то, чтобы не затягивалось это. Да? Я слово дал, просто поверьте. Я просто хочу сказать так же, как мать ребенка-инвалида, который учится в данной школе, в нашем классе только 2 ребенка. Честно скажу, в данной школе много детей, в каждом классе, практически в каждой параллели есть дети-инвалиды. И, в принципе, таким детям, особенным детям, здесь комфортно учиться. Соответственно, вот тут как бы мы радеем за сроки, понимаете? Прям, Рейф, а тут лифт будет, нет? Лифт будет, да, тоже. Да. Ну и по поводу особенных детей. Вы в курсе, да, мы салют для вас готовим. Когда мы его через год сдадим? В первую очередь, да. Это будет суперсовременное место, где реабилитацию пройти. Там будет учеба у них, то есть они приходят, лечатся, процедуры, там мы там делаем, знаете, вот все, там ребенок туда заходит на 2 недели, он там живет в условиях очень комфортных, он там кушает, у него там лечение, и самое главное, вот в чем дело, третья очередь школа, да, третья школа, чтобы ребенок, у него не было разрыва. Это по сути, вот я не знаю, вы были в санатории в Красноусольске детском? Вот с пониманием, только это все новое, нормальное, и вот, собственно, для этого региона. Ну, Уфа, разумеется, подходит, поэтому там тоже потерпите. Это вот, сколько мы? 1,5 года где-то. Да, ну все-таки за школу прям вот просим. Все, договорились, однозначно будет, договорились. Ладно, я вас, да. Столетний юбилей же будет. Да. Это наша выпускница, здесь работает. Одно место работы, Узуревна, это наша, я представлю, извините, персонально. 34-й год должна здесь работать. И вот, наконец, я дождалась, я вам очень благодарна. И выпускник я этой школы, и вот я прям так вот мечтаю в новой школе поработать. Вместе откроем, вместе порадуемся. Спасибо. Вот поэтому мы там, Алина, подготовьте какое-то там мероприятие, чтобы мы пришли, сделали. Но я вас очень прошу этот год не болеть, потому что особенно вот я уже, на меня уже говорят, ты, говорят, параноик уже с этим. Я просто очень хорошо знаю, что это такое. И знаю, что если себя грамотно вести, можно очень хорошо этот период пройти. С наступающим раз. Спасибо большое. К юбилею с учителями, может, с коллективом одну фото сделаем. Вот здесь на лестнице. Пошли, давайте. Пойдемте, пошли. Ральф Фаритович, вы приехали в школу, одну из самых манящих в Уфе. Я, знаете, обращение, потому что мне надо сейчас принимать решения по бюджету. У меня есть, скажем так, у нас определенная сумма. Фотографироваться? Здесь? Давайте здесь вот наместиться. Давайте. Есть определенная сумма денег, которые мы должны сейчас грамотно распределить. Я решил посмотреть, вот сюда правильно мы идем? Правильно. Да, конечно. Школа номер 19 города Уфы тоже со своими глубокими традициями. Ее спроектировали в 1936 году после образования Кировского района столицы. Открыли 2 года спустя.
Первым директором школы номер 19 был Борис Иосифович Северинов. В годы Великой Отечественной войны он воевал на фронте. В мирное время, вплоть до 1975 года, этот творческий, но четкий человек был директором 19-й школы. В честь него школу и назвали. Глава Башкортостана Ради Хабиров в рамках рабочей поездки по Уфе в этой 19-й школе. Алла Евгеньевна, Да, чемпион. директор школы 19-й. Прошу вас в гости к нам. спасибо. Здравствуйте. Прошу. Спасибо. Проходите, пожалуйста. Обратите внимание, наша школа 38-го года. Да? Да. Ну да, нас кстати, она- видно по элементам Да, по всем украшения. элементам, Ага, да? У нас школа 38-го года была построена, это буквально перед войной. Обратите внимание, у нас здесь стелла стоит. Пойдемте посмотрим. Эта стелла у нас посвящена нашим ученикам и учителям, которые погибли в годы Великой Отечественной войны. У нас сейчас вот нет здесь вот вывесок. Когда-то госпиталь. да. Ага. В 1938 году построили школу, ушли наши ученики и учителя на фронт, а потом в 1941-м открыли госпиталь. И сюда попал тот директор, который строил эту школу. Это Северин Борис Осович. Школа-то имени Северина, Да. да, Борис. И вот в 1974 году было присвоено ему этой школе имя. Он работал практически после войны, вот после госпиталя. Он отработал здесь до ухода на пенсию. И вот имя присвоено, поэтому мы уже не меняем. В принципе, я вот так узнавала, даже в России, по-моему, это единственная школа, где директорское имя присвоено школе. Нет, по-моему, есть. Я даже встречал где-то. Может быть, сейчас, вот, Да, да. потому что последний, вот где-то лет 10 назад я этого не знала. Вообще, вот это... Ну, школа симпатичная старая. стала, да? Очень, очень. А крышу меняли, нет? Нет, крышу мы крыша не у вас меняли. нормальная, Это у да? нас в 2001 году меняли. Была крыша. Окна тоже? Окна все заменены. Заменены. 157 штук. У нас фасад весь отремонтирован. Откосы, сливы, все это сделано. 5 дверей поменено. Тамбур вот мы сделали, потому что у нас немножко неудачные двери. Стены толстые. И получается очень мало места между дверями. Здравствуйте. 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 Ну вот, это наше фойе. Оно довольно-таки очень маленькое. Здесь у нас раздеваются дети. Всем вроде места хватает. Малыши в начальной школе, там у себя в кабинетах. Поэтому пойдемте дальше. Проходите. Здравствуйте. Разрешите? Пожалуйста, вот прям. Так, здесь у нас столовая. Вот, давайте столовую Конечно, посмотрим. А? у нас очень маленькая столовая, но тем не менее мы пытаемся все равно. Как будете кормить-то? Вот у вас скользящие будет или как? Плавающий, да, плавающий график. Ну, конечно, тяжело будет, но я думаю, что мы приспособимся и сделаем все нормально. Вы готовы, что с 1 по 4 класс будут всех кормить? Да, да? конечно. Будем всех. Ну, рады? Очень. Я думаю, что вот это разделение, конечно, Я было... думаю, родители, конечно, будут безумно рады, конечно. потому что мы даже 175 пайков выдавали по весне, здесь вот буквально в окно. Забирали? Родители, конечно, Да. все забирали. Кормили У нас же. вообще буквально за один день выдавалось все сразу. Вот. Но столовую на 2015 году мы ремонтировали. Вся кухня у нас заменена, новая. Все оборудование работает. Все вычищено. Все приготовлено к учебному году. Сегодня шеф-поваром говорил, я думаю, все будет у нас нормально. Пойдемте дальше. Посмотрим. Спасибо. Так, ну здесь у нас актовый зал. Ну, так как я поняла, вам говорю, что у нас 700 человек с лишним, мы занимаемся здесь практически в 2 смены. Здравствуйте. Спортивный зал небольшой, но приходится актовый Это зал. вот вы уже вот в рамках Да, значит, да. ремонта. Актовый зал мы используем как спортивный зал, под танцы. Ну, в общем, подо все. Сейчас у нас, по крайней мере, все имеется. Здравствуйте. Как настроение? Ну, получше школа-то стала, да? Получше? Да. Вы преподаватель или родитель? Преподаватель? Ну, мы действительно в этом году так существенно поремонтировали. Я, знаете, вот с вами еще вот 2 слова так хотел сказать. Вы себя поберегите, ладно? Вот поэтому вы знаете, да, мы уже, вот вам надо проговорить маски, Да. масочный режим этот. Урок, когда будете проводить, соответственно, маску снимаете, но социальную дистанцию, обязательно проветривание, дезинфекция и так далее. Но я говорил, что будет у вас в школе медицинский инспектор,
который будет подчиняться не вам, он будет подчиняться по линии медицины, поэтому он может делать замечания. Поэтому с пониманием, смотрите, у него задача, медицинского инспектора, прям вот соблюдение норм. Конечно. Наша задача, вот как наши эпидемиологи говорят, вот это первое, у нас же, вот представляете, мы полгода, школы были пустые. И вот сейчас сюда придет, ну, считайте, миллион в целом, ну, 500 000 точно людей. И вот это все начнется в закрытых пространствах болеть. Поэтому, если мы выдержим 2-3 недели, основной инкубационный период, потом спокойнее пойдет. Потом уже немножко может... Выдержим, коллеги? Да, выдержим, конечно. Я единственное еще, что прошу, особое внимание пожилым учителям. Потому что это вот первые вот... Тяжело болеют пожилые, и кого мы потеряли, в основе своей это пожилые люди. Я вот, может, неприятные вещи говорю, но вот, пожалуйста, особенно пожилые и хронические заболевания. Вот с ними очень аккуратно вообще. Хорошо. Ладно, вот, пожалуйста, вот это имейте в виду. А так, с наступающим вас. Спасибо. Я предлагаю вам на второй этаж подняться. До свидания. Спасибо большое. Одни женщины. Нет, мужчины есть. А есть? Мы их бережем. Они у нас на тяжелых работах были, да, поэтому мы немножко их понятно. отпустили. Я предлагаю вам пройти, просто посмотреть начальную школу хотя бы. Ну, у нас все кабинеты готовы на сегодняшний день, хотя бы можно сегодня начинать. Это у нас остатки окон, которые нужно доставить. Это во дворе. Ну, симпатично стало. Ну, Симпатично, да. Уже Ну, у нас настроение. нет, да? уже видно, что, вот понимаете, уже, я говорю, я уже рада, что я могу в школу уже хотя бы пригласить. Стобальники есть у вас в школе? Нет. Нету, у нас да? столиков нет. Так, вот я сразу же открываю кабинет. Кабинет. Это башкирского языка. Все готово. Окна поменены. Можно садиться и заниматься. Ну, сейчас в этом году все будут только в одном классе заниматься? Да. Здесь будет у нас 2 класса. Здесь будет 1 класс и 4 класс. Они будут заниматься одни в одну смену, другую в другую. Вот, ну, все кабинеты у нас практически все готовы. Учителя вышли, все подготовили, почистили, Все помыли. подновили, сделали, Да. сейчас мерзнуть Окна, не будут. конечно, окна, ну как вот всегда говорят, пол и окна в Да, квартире. да. Также Ну, и сейчас- здесь идеально, вот просто. Ну, мерзнуть не будут. Вот это Нет. правда. То есть вот за последние 2 года, 19-20 год, город получил от вас, от республики, от правительства порядка 540 миллионов рублей. И еще На ремонт и на ремонт и на капитальный ремонт школ. И плюс еще прошлый год, этот год 90 миллионов в город тоже мы сами давали. Ну, Поэтому вам вот, повезло, следующий год Очень. мы немножко приостановим, потому что, ну, я думаю, 21-22 У вас в таком режиме, когда был последний такой капитальный ремонт? 2001 год. Да. 19 лет 19 лет тому назад. 19 лет назад. Да, здорово. Я, если вам скажу, что мы за 19, тогда, когда мы зашли в 2001 году, мы еще стены ни разу не покрасили в школе. Представляете, какая сохранность у нас? Да, Я не хвалюсь, да, но да, да. говорю так, как есть. А санузлы нормально? Ремонт тоже сделали? Да, Санузлов, да, да. Спасибо. Да. Райс Валерьевич, Да. ну, у нас здесь буквально осталось Вот вот чуть-чуть только. Вот, а так все уже готово. А это когда будете делать? Это вот сделают, они буквально всё сегодня-завтра, успеют, да, должны закончить. 3-5 дней, Райфович, Да. заканчиваем. А стекла меняете тоже, да, вот эти? Да, вот? здесь рамы все поменяются. Вот нижние поменяли, а это Алла тоже... Евгеньевна, еще один немаловажный вопрос. К приему отопления мы же готовы уже, школы конечно, полностью, конечно. Райфович, гидравлика, Опрессовка проведена. опрессовка проведена, все документы сделано. уже получены и так далее. Да. Сегодня Как химсостав. только мы включаем отопление, Ну, мы они готовы. договорились, что мы будем быстро включать, потому что нам сейчас нельзя допускать, чтобы люди мерзли. Ну, чтобы не болели. Да, Самое потому что главное, сразу, Сейчас да. вот начнется инфекция, вот это самое страшное. Так, ну, тут уже кабинет готов. Все стандартные у нас кабинеты. Начальная школа. Так что все готовы к 1 сентября. Вот так. Ну, слава Богу. Мы готовимся. Слава Богу. Много еще нам школ ремонтировать? Нам надо 3 года для того, чтобы прибраться еще, Райф Фаридович. Вот приберемся, и потом мы будем беречь. Вот скажите, вот сейчас вы должны развести потоки. Вы открываете все двери, да? У вас Да, все мы 3 продумано, двери а открываем. то обычно заваленные 3 там, двери. Нет, 3 у нас ничего не завалено, у нас пустые коридоры. То есть потоки вы разводите, да? Начальная школа будет 1 класс. Там, И по ну, времени они там- будут там, идти. смотрите, вот вы же в поликлинике, наверное, бываете, там посмотреть.
Мы сейчас в поликлинике там делаем маршрутизацию цветами. Да, да, Может, да. подумайте, вот нам перейти, чтобы ребенок понимал, что вот он заходит с просонья, идет, раз желтый цвет это Да, туда, это его. да, красный Мы это это обязательно туда. сделаем, но это классно. Это во всей республике надо делать, но чтобы ребенок понимал, куда идти. Да. Обязательно. Это очень важно. Это очень важно. И это все не шутки на самом мы деле. готовимся, мы, конечно, готовимся, мы обучение учителей проводим, потому что это необходимо. Сейчас вот все пошли по курсам по коронавирусу, все учителя у нас прошли. И потом вот сегодня мы проводили Zoom, вот именно в плане того, что как вот мы будем работать. Конечно, для всех это как-то Стресс, страшновато, стресс, да, конечно, стресс, да. да. Потому что мы все надеялись, что мы 1 сентября зайдем и как всегда будем учиться. Не будем так жить уже. Да, вот, знаете, самое главное, я же говорю, надо 1 сентября начать учиться, потому что нам, главам субъектов, сказали, вы принимаете решение сами. Я долго думал, вот, что нам делать, потому что эпидемиологическая ситуация, она непростая. Значит, все-таки детей надо в школу сажать, потому что, это уже изучено, что все-таки общение живое, ребенка, мы же еще формируем из него человека, Конечно, да? Вот. Поэтому такое решение приняли, но от вас много зависит, от директоров, от... Мы все постараемся, конечно, сделать. Я, конечно, вам безумно благодарна, потому что такие деньги, которые я не могла Хорошо. не могла заработать вот таким, чтобы сделать в школе такой вот ремонт. Хочется сказать, пожалуйста. Хочется сказать, мои дети закончили эту школу, внучка учится. Эта школа имеет свою историю. Здесь очень хороший педагогический коллектив. Очень нравится нам учиться, хорошие знания дают. Спасибо огромное, что в этом году школа так обновилась, стала очень красивой, все поменяли. И дети придут почти что с новой школы. Да, они же дети, получается, в школе с марта не были, так-то по идее, да? Соскучились, наверное. Мимо проходим домой, на работу идем и радуемся. Вот у меня дочка 6 идет, а сын идет в 1 вот в этом году. Все, и мы когда с отдыха приехали, мама, я в эту новую школу пойду? Я говорю, да, сынок, ты говорил, в новую Я говорю, пойдешь. очень здорово, очень здорово. И очень здорово. Я единственное вас прошу, во-первых, себя берегите, и детям надо аккуратно объяснять, и ручки помыть там, и все прочее. Нам вот это вот первое время, и особенно учителей, чтобы не перезаражать. Спасибо. Спасибо. Саня. Ради Фаридович, позвольте. Еще одна школа, в которой, буквально новая жизнь. А мы как раз сегодня я хотел посмотреть готовность школ и особенно настроение преподавателей, как они относятся к ограничительным мерам, потому что для них стресс это большой. Вот такое бойкое настроение у всех. Так что... Соскучились. Да, соскучились. Да. Фаридович, спасибо. Спасибо, вам спасибо. Удачи Ну что, с наступающим вас. Да, спасибо. Да, с праздником. Нас всех. С хорошим настроением встречайте. Спасибо. Спасибо огромное. До свидания.